сегодня мне хочется показать вам один интересный атрибут еврейского дома, внутри которого помещается сразу 7 праздничных символов. Возможно, именно 7 символов там поместилось не случайно, ведь число 7 чаще других встречается в Торе и Талмуде. Это символ особой святости, который находит отражение, например, в 7 днях творения, а также в 7 заповедях для потомков Ноя. В 7 свадебных благословениях. В 7 библейских праздниках. У нас еще будет с вами возможность подробнее поговорить о символике чисел, а сейчас вернемся к теме нашей беседы. Итак, на фото вы видите искусно изготовленный чайник, который более 20 лет демонстрирует публике художник Иосиф Швед. Этот отреставрированный предмет искусства напоминает матрешку, только внутри находятся не маленькие чайнички, а символические предметы, рассказывающие, как евреи тайно соблюдали традиции проведения своих религиозных праздников в тяжелые времена, например, в период гонений и инквизиции в Испании. Давайте будем вместе смотреть, что же скрыто внутри. Если поднять крышку, то можно увидеть первый скрытый элемент в этом замечательном чайнике. Внимательно смотрим и видим на дне крышки ивритские буквы Нун, Гимел, Хет, Пей. Это волчок или дрейдл на идыш, или савивон на иврите, символ праздника Ханука. А буквы на донышке символизируют слова в предложении «Нес гадоль хая шам» – «Чудо великое было там». В Израиле вместо буквы «шин» пишут букву «пей» – «Нес гадоль хая по» – «Чудо великое было здесь». Отвинтив дополнительную часть из чайничка, находим второй скрытый символ. Это псамим – емкость для специй или благовоний, которая используется для авдалы, религиозной церемонии, символизирующей завершение шаббата и отделение святого дня от будней. Теперь нужно взять в руки маленький чайничек. Открываем его носик, а там выглядывает кончик длинной полоски пергамента, на котором микроскопическими буквами написан Мегилат или свиток Эстер. Его читают вслух в синагоге в праздник Пурим. В следующей части чайничка находится атрибут, связанный с праздником Суккот. Это емкость для хранения этрога, цитрона. Помните, мы говорили о 4 видах растений, и одно из них ароматный, с приятным вкусом этрог, символизирующий еврея, изучающего Тору и соблюдающего заповеди. Поэтому хранят этроги в красивых шкатулках, иногда даже серебряных. Подняв емкость для этрога, можно увидеть золотой футляр, в котором находятся мелкие предметы. 2 из них – субботние подсвечники, символизирующие заповедь «Помни и соблюдай» – день субботний. Кроме подсвечников мы видим киару – блюдо для праздничного пасхального седера, состоящее из миниатюрных блюдечек. На дне каждого из них изображена ветвь с выгравированным названием ритуальных блюд. Бейца – яйцо, зроа – мясо на косточке, харосет – смесь из тертых яблок, меда и вина, хазерет – корень хрена, карпас – овощ, а на блюдце в середине марор – горькая зелень. На следующем фото видны почти все детали этого удивительного чайника с секретом. А в основании чайника открывается отсек, в котором находится в ожидании своей очереди сложенный семисвечник – минора, один из древнейших символов иудаизма. Хотя, если присмотреться более внимательно, то мы поймем, это ханукия, то есть светильник, зажигаемый на хануку. У него, в отличие от миноры, 8 подсвечников на одном уровне. Хочу напомнить, что описанный чайничек является художественной реконструкцией. Тем не менее, удивительно думать, как многие еврейские семьи
были вынуждены использовать воображение, изобретательность и бесконечное мужество, чтобы продолжать следовать важным для них традициям и обычаям. Это, безусловно, является еще одним доказательством упорства и несгибаемой веры, убедительно характеризующей еврейский народ на протяжении всей его истории. Думаю, мы с вами еще не раз будем рассматривать праздничные символы и говорить о них более подробно. Шалом, дорогие друзья! До новых встреч!